старики заварил марша. Под праздник, под воскресный день, пред тем, как на ночь лечь, хозяйка жарить принялась, варить, тушить и печь. Стояла осень на дворе, и ветер дул сырой. Старик старухе говорит: «Старуха, дверь закрой! Мне только дверь и закрывать, другого дела нет. По мне пускай она стоит, открытой сотню лет». Давай, старуха, помолчим, а кто откроет рот и первым вымолвит солнце, тот дверь и запрет. Проходит час, за ним другой, хозяева молчат. Давно в печи погас огонь, вокруг часы стучат. Вот бьют часы 12 раз, а дверь не заперта. Два незнакомца входят в дом. В доме темнота. «А ну-ка!» — гости говорят. «Кто в домике живет?» Молчат старуха и старик. Воды набрали в рот. Ночные гости из печи берут по пирогу. И потроха, и петуха. Хозяйка не гу-гу. Нашли табаку старика, хороший табачок. Из бочки выпили пивка, хозяева молочок. Все взяли гости, что могли, и вышли за порог. Идут двором и говорят: «Сырой у них пирог!